I'm not <laughs> Вонє спа, я вже двідмоче, треба ж трапиться ніде. Спився, бачиш, вяз до довелось уж пропадать. Та спасиби до небу. Трапи якось зможу Та спасиби до небу. Траби я кослочу Я думаю, що в них треба виходити. Е Одарку карась, вона його за... Їдь сюди, бо я бачу, хочу... давайте якось познайомимося з вами, хто є і хто. Ну, карась, звісно, це стих Ігор, так чи ні? Ваші оплески, Ігорю. А з тих Анна, хто це в нас? Ось партія на скрипці, ваші оплески. Лиса Ольга, це хто? Партія на протидії. Так, друже, зрозуміло, що друже. Так, пальці проти п'яна і Баліцька Оля. Дарко, ой, бережіться. Ох, Дарко, Ваші описки, дякуємо вам. У білого керівника чуйну людину та просто гарну жінку. Надію Ленц, місто Одеса. Композиція Оплач по мені». на вірші. Катерины глущенкова Встречайте! О, плачь по мне! Ты плачь по мне! Плачь безутешно! Ангел мой, оплачь меня! Заплачь по мне! Но не помертвой поживой. Прости меня, прости меня, Развею мрак ночной, Грехи мои при свете дня, Ты смой своей слезой. Я не ропщу, стараясь жить, Так волен был Господь Живую душу заточить, Беспомощную плоть. Но сердце выжжено моё, Почти до глаз судьбой Ростки надежды живы в нем Лишь чудом, ангел мой Скажи, прошу, где сил мне взять Когда их больше нет И на каких путях искать Невидимый твой след Зачем, ответь, моя любовь Сияет не для тех О, лучше бы замерзла кровь и превратилась в снег. Я верю в тот цветущий край, что скрыт от всех во мгле. Но если там на небе рай, то что же на земле? Трудней подняться, чем упасть. Но неужели мы пришли за тем, чтоб страсти в сласть и спить из кубка тьмы? Жестокость. Ой. Ой, Холодный страх, чьей созданной рукой Кто движет стрелки на часах Ты знаешь, ангел мой Луч милосердный золотой Согрел мои слова И если плачу я с тобой То я еще жива Помагать. Ліричні звуки Вальсу завжди зачаровують глядачів. Отже, насолоджуйтесь чарівними па наступної танцювальної пари. Тож на сцені бронзові призери чемпіонату України по бальним танцям на візках. Чехонацька Наталія та Матвійчук Дмитро. Місто Донецьк. Зустрічка. Такую песню выполняет Билан Евгений из города Житомира. Встречайте! Вечная любовь, верны мы были ей, Но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже рановлей, все слова любви в измученных сердца слились в одно предание без конца, как поцелуй, и все тянется до.